Всем привет, ребят, меня зовут Денис, и вы на канале. Сегодня мы будем играть в голову недель. Сегодня мы пройдем 2 головы. Я покажу вам, как пройти голову Адели за 2 минуты, либо 3. Ну, первая у нас голова Алан, поэтому мы будем играть в Алан. И у нас тут рекламка. Так, давай быстрее. Понятно. Так, мы очнулись в чертом. Да ё-моё, подождите. Нужно выбираться отсюда. Нам надо найти молоточек, чтобы разбить вот это вот стеклышко, где спрятан ключ. О, это хорошо, ребята. Даем ее. Тут. Так легко. Нет. Кто это там шумит? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Не заметит. Не заметит. Я надеюсь, имею право двигаться. Б. Так, погоди-ка. Погоду-ка. Что-то здесь не так. Чё ты так вали отсюда уже, а? На своем гелике. Видимо, показалось. Ты видишь, как когда маньяк заходит, мы не можем. Много всего у нас тут. Чё? Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали. А сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке. И я решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату и с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку и после чего пытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению и скоро этот кошмар закончится. Пароль: север, запад, восток, юг. Север — это с какой стороны? С такой вроде. 1, 5, 3, 0. 1, 5, 3, 0. 1, 5, 3, 0. Тогда давайте попробуем 1, 0, 3, 5. 1, 0, 3, 5. 1, 0, 3, 5. Ну и что? Остается последние 3, 5, 1, 0. 3, 5, 1, 0. Ой.
Это никакой не шум. Это просто шум. Если будет 5-3-0-1, я удивлюсь даже. Сейчас, подождите. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Я понял. Сейчас, подождите. Подождите, ребят. Сейчас я подумаю. Точнее, я уже, кажется, понял. Школа. Запад. Это запад. Вот эта цифра будет самая последняя. Это запад. Запад. Сзади восток. Север это. Получается, это у нас север. Я понял. Север. Я запутался. Сейчас опять подумаю. Так, ну это вот так получается. Запад. Это запад. Все, это цифра первая. Север, точно ли это первая? Восток и юг. Так получается 0, 5, 3, 1, 0, 5, 3, 1. 0, 5, 3, 1. Черт. Какого черта? Ты заткнись ты. Господи, как нам можно было затупить? С каких сторон? Погоди-ка. С каких сторон север, Что-то запад, здесь восток? не так. С каких показалось. сторон север, запад, восток, юг? Я, конечно, ничего не понимаю. Урок окружающего мира, запятая, 2 класс, второй на горизонт. Да я класс. Да я проговорю, в каких сторонах. Либо вот этот вот север, вот этот вот запад. Это, кажется, север, запад, восток и юг. 5, 0, 3, 1. 5, 0, 3, 1. Я пробовал это? 5, 0, 3, 1. Твою же мать.
Малинового. С каких сторон север, запад, восток? В интернете явно ничего не найти. Я говорю, в какой стороне? С каких стороны север, юг, запад, восток? Так, погоди-ка. Ну вы что тупые? Что-то здесь не А. так. Я тормоз. Видимо, показалось. Весь нет. Я вообще... Восток, справа. Промежуточные стороны горизонта находятся между островами. Так. Первый север. Север у нас какая первая? Слева. На смыках одно и прибугне это север. Ну, 3, 5. Последний раз пробую. 3, 5, 0, 1. 35, 0, 1. Какого черта? Я не понимаю. Либо это у меня... Справа юг. Вот он, да, я не ошибся. Юг это там. Так, 0 это последний. погоди-ка. Что-то здесь не так. Видите, оно не открывается, когда тут маньяк. Видимо, показалось. Когда он только уходит, она открывает. Так. Что надо? Я понял. Ага, понял. Ну, что мы можем сделать с этим? Твою же мать. Какого черта? Все, ждем. У нас отверточка, так я понял. В ручках. Тебе. Так, погоди. Че, может я тебе отвертку дам, а то тут ты это. Что-то здесь не так. Ремонт давно не делал. Видимо, показалось. Так. Вот так.
Ну, давай. Любое. Рыбку, может быть? Нет, какой-то. Сейчас я приду картошки пожарить сосиски. Покушаю. Так, я не понимаю. Ну вот. Наркольное прикрытие тандем болтон. Оно не двигается. Ё-моё. Игра сломалась. Где лом? Где лом? Я сидим на тумбе. Ну и что мне делать? Не понял. Так, ну, во-первых, тут может быть ежей. Лежать. Палим. Кто это там шумит? Стоп. Я почти не успел вернуть эту календарь этот назад. Я думаю, что забыл? Я забыл повесить. Б. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Нет. Все так. Видимо, показалось. Ну, ага. Баранки. Так. Нам надо найти доску. Какую доску, вы спросите? Чтобы это... Сейчас... Кажется, вот этот чел нам все оставлял записки. Вот она. Верная. Ну и что? Для прохождения нам нужна всего лишь палка и рычаг, вообще-то. Делаем так, делаем. Твою же мать. Какого черта? Такого. Давай, давай, быстрее. Давай, давай, быстрее. А ну же, Решила открывать дверь. фигушки. Бежим, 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 бежим. Ага! Где ты, черт возьми? Будь ты проклят! Там будет неплохо, стену пропусти. Понятно. Выйти из меню. Теперь Адель. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне.
Господи, реклама. Родители. Тише, тише, не бойся. Тихо, это Я было пришел тупо. помочь тебе. Где он сейчас? Он ушел. Но ты не задохнулась, так я понял. Пожалуйста, не делай больше так. Нехорошо. Вот за шум! Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Вообще, я не за дверью думал, куда спрятаться. Я думал, что все равно надо делать, а она хорошо что подсказала. Что за шум здесь был? Русский. Я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Погоду-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Еще не было времени, часы буду вести. Ходи. Ладно, подумаем. Смотрите, что я делаю. Как думаешь, что мы его запрем? Это такой быстрый. Ну что, пришло время покончить с этим. Это с тобой пора покончить. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Ах ты подлец! Да. Вот, ребят. Смотрите. Слушайте. Ё-моё. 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 Ребят, если вам понравилась эта серия, не забудьте поставить лайк, подписаться на канал и всем пока!